Сегодня 29 мая, выбрались мы, значит, на рыбалку. Вот, рыбалка на карася, ветер. Деревня Решетниково. Вот таким вот образом выставили на донку, получается, фидерные снасти. 2 удочки выставлял, собрал. Ну, сильный ветер, нереально так рыбачить. Вот у Игоря опять поклевка. Олег уже собирается. Игорь. Да, поклевка-то. Да, у меня поклевка. Лер, подержи, поснимаю. Я вытащу. Левая. Да, что-то сидит. Сейчас посмотрим, что сидит. Ты подойди поближе. Ничего, кормушку съели. Объели. Ничего. Походи, поснимай палатку. Машину. Палатку. Лер, сними уловку, Олега. Лер, сними уловку, Олега. А вот иди. Лера, иди сюда. Подойди ко мне. Видео идет на запись. Да, вот наши тюменские рыбаки. Олег Николаевич. Меня зовут просто Игорь. Рыбачим Решетникова, да? Это же старица у нас. Старица Решетникова. Деревня Решетникова. Ясно. Ловим карасей, полей. Клев неплохой. Сколько ты сегодня поймал? Не считал. Килограмма 3 точно, да? Ну вот. Так что будем собираться, будем встречаться. Игорь Олегович, а что-то там Клюет потихоньку, но мы разберемся. бухнуло. Будем рыбачить, одним словом. Так, рыбачьте, отдыхайте, приезжайте с палатками. Так что вот такая у нас Тюмень, деревня Решетникова. Деревня Решетникова, замечательно. Приезжайте, отдыхайте, ловите карася. Ну, все, Всего доброго. давай, держи, до свидания. До новых творческих встреч. Все, дорогой мой, давай. Сейчас начнет клевать потихоньку. После 3 часов начнется. Вперед. Сейчас я выловлю на травку. О, правильно. Ну, сегодня поменьше, конечно. Не, ну хороший карасик. Самое главное, это экологически чистая зона. Здесь Да. карась прекрасный, свежий, просто изумительный. Да, хороший карась. И не костлявый. А. Моторики съезжали по травушке. Так, главное, Ну, как в том анекдоте, ладно?
28 штук, говорит, поймал. Вот такие вот дела. Ты по палатке пошла сегодня? Да? Поправь волосы. Че, рыбу-то уже сложили, да? Да, ну фотографировали, это самое. 30 штук, да? 28, ну я 2. 28. Ну ладно, хорошо. Можешь удочку здесь закинуть, я по прямой кидаю. Да не, сегодня ветер. Так и тем более я там в болотниках. Мне сапоги неохота переодевать. Ага. В них жарко будет. Ну, понятно. В общем, 30 карасей. Ну, Здесь у нас такой тент. Фидерное кресло. Здесь палатка. Здесь дочь отдыхает. Сегодня ночуем в палатке. Вот. Приехали на 2 машинах. Позже еще включимся. Сегодня еще получается режим ЧС. По сути, на природу нельзя выезжать, штрафы большие. Ну, куда деваться? Мы в пределах, во-первых, деревни, в черте, так сказать, населенного пункта. Надеюсь, претензий не будет. Вот. Как-то так вот. Ладно, всем пока, позже включусь. Время 9 час. Сейчас была такая хорошая поклевочка. Вот. Рыбачим на фидер, червь и пенопласт. К сожалению, сошел. Ну, Такое сошел. тоже бывает, ничего страшного. Будем надеяться на лучшее. Ну, Так и хочется сказать стихами. И неужели после бала ваш не лукавил томный взгляд, когда воздушный свой наряд вы с плеч покатых опускали, изведав танца легкий яд? Всего красиво. доброго. На самом деле поймали уже около 40 карасей, господи, косарей говорю, карасей. Вот. Ну, так поклевывает время от времени. Вот 2 садка, один тут, другой там. Ну, надежда еще на завтра. Меня тоже периодически поклевывает. Сейчас только что карася вытащил, еще одного очередного. Прикормка у меня клубника для карася. Вот. Тут вот ездит дурачок, надоел уже до жути, короче. Уже часа, наверное, 3 ездит, даже колокольчиков не слышно. Перепил или не допил, хрен его знает. Ну, вот сейчас опять поклевочка была. Ну, в общем, уже солнце садится, солнышко садится. Завтра продолжим. Что еще сказать-то? Поели, шашлык пожарили с картошкой. Народ уже потихоньку собирается, выезжает тут. Аист, чайки. А, да, кстати, чуть не забыл. Деревня Решетниково. Вот, это получается заводь Туры. Не знаю, как у нее название правильно называется. Здесь хорошо клюет карасик. Ну, такой с ладошку. Приехали на машинах, на 2. Здесь вот у нас обеденная зона в теньке. Вот опять клюет. Походу у меня клюет, да? Ну, камера в руках, поэтому
Нет, опять перестало клевать. А нет, клюет. Правая. То правая, то левая. И вот так вот постоянно. И таскаешь, и таскаешь. Домой карася не повезу, отдам маме. Вот, она уже пожарит. Ей карась вообще нравится. Тем более карась такого цвета серебристого, без запаха, тины. Не пестрохозный. Ладно, включусь позже. Завтра уже теперь, наверное. Сейчас стемнеет, ни хрена не будет видно. Природа шикарная. Комаров практически нет, мошки тоже. Кайф просто. Карась клюет стабильно, хорошо. Ладно, до завтра. Итак, всем доброе утро. Проснулись в 7 утра. Спали вот в палатке. Лера еще спит. Получается, сейчас заварили кофе. Доброе утро. Игорь проснулся. Но я не выдержал, Игорь разбудил. Я все слышал, все видел, время чувствовал. Спасибо. Шапочку одеваем сразу. Пойду я поставлю. Там у Игоря сидят 6 карасей. Нет, 4 крючка, 4. 4 карася. Сейчас посмотрим, что Игорь вытащит. Потому что леска натянута. Сейчас да, она упала и там на обоих фидерках. По-любому там сидит карась. Он мог найти просто. Поклевки были, резко попало. Сейчас я с другого ракурса заведу. Там мужик на лодке. Как раз то в той точке, куда я закидываю. Ну так ты забрось сейчас, покажи, что там. Да он к палке походу привязывается. Ну ладно, хрен с ним, пусть сидит. Буду чуть правее кидать. Легли где-то Видишь, что стоят федералы. часов 12. Молодежь гудела всю ночь. Вон, Надо. видишь, идет он карась. Вон карасик идет. Сидит. Я же говорю, 2 карася. 2 карася. Оп, оп, оп. Осторожно. Так что оставлять на ночь целесообразно. Ну да. Настя. 2 карасика. Так, тогда я сейчас брошу и У ту проверю. меня тоже клюет, что ли. И ту проверю. А, это у вас? Сейчас с утра на червячка хорошо было, да. Там что запустили, да? Угу. А там тоже 2 карася по-любому сидит. Нет. Здесь один, наверное. 1? Ну, я так думаю. Ну, дорогие друзья, ставим. Сколько будет? 1 или 2? Ну, я считаю, что 2 А будет. может и ничего даже, он мог сойти. И так хорошо там. Вчера поймали, я не знаю сколько, даже не считал. Штук 20, одного просто промазал в садок, не попал. Смотрим, что там идет. А ничего не идет, а на второй вообще пусто. Пока пусто. Ну ладно, сейчас еще прикормки забодяжим и продолжим. Утренний клев будет. У меня какая-то из вот этих немножко шумела, но когда карась сидит, он садится у меня хорошо, потому что пенопласт, цевье открытое. Ну ладно, хорошо. Прекрасно. Сейчас не будете насаживать, да? Пока сниму карасей.
красавцы, да какие стандартненькие. На, еще фотку сделать. Сейчас. Подождите, я еще фотку сделаю. Вот они, красавцы. Сейчас, секунду. Фоточку. Ой. Так. О, хорошо. Смотрим на меня. Не надо, просто тину немножко убрать. Надо было на двух крючках. Ну ладно, Фотку? на меня смотрите. Да я еще не умылся даже. Лицо. Да, господи. Вы- Что это? нужно Красавец мужчина. В полном расцвете сил. делать? Так. По. Так, Товар а лицом. второго не видно. Вот так видно. Товар так, лицом. Лицо раз. такое не видно. 2. На меня. 3. Еще раз. 3. Так, и портретную. Без заднего Я фона. таким лицом еще не умывался. Раз, 2. На меня смотрим. А глаза вниз опускаете. А, нормально. Так, фотосессия закончилась. Вообще на кофе пить Сейчас, идти. Там чайник только вскипел. сейчас я заряжу свои эти. На том берегу молодежь шумела до 6 утра. Надо дать им должное, силы у них есть. Всю ночь, короче, базвали песни. Ну, тут сейчас спят. Вот. Ну, в принципе, я выспался. Я думал, вообще не усну. Так, ну хорошо, пошел концерт. Жара пошла, да? Время 7 утра, повторюсь. У меня... А, нет, не у меня. У меня пока тишина. Я на ночь фидеры убирал. Вот. С утра уже опять рыбаки приехали. Тот берег, опа, у меня тоже поклевка. Он давно сидит там у тебя, везде притом. А? Везде сидят они у тебя. Да не. Да. Так что там везде сидят. Да ладно, я позже вытащу. Короче говоря, и на червяка которая клювала, и на пенопласт клювала. И на то, и на то. Я прикормку куда брошу? Надо будет еще зубы держать. Вот сюда. Сейчас я из машины заберу. Лера у нас тоже проснулась, но пока еще валяется. А, нет, уже встала. Берусь. Помаши рукой. О, вижу. Вот так видно, вот так не видно. Опять видно, не видно. Ладно, понятно. Так, что у нас тут по прикормке? Что-то мошка с утра поднялась. У меня, оказывается, последний пакет прикормки. Я думал, еще есть. Оказывается, нифига. Там потом добавите к этой сразу. Размешаем. Так. Видимо, переложил опять куда-то я пакеты. Там у нас коровы 2 штуки. Вот. Проснулся, они мычат. Значит, все нормально. Деревня Решетникова. Вот такой вот цветочек у нас тут красивый растет. Ой, господи. Я вот хотел сюда перебраться. Да вот не знаю, есть смысл, нет. Там-то тенек. Там тенек.
карасик бодрый. Это еще вчерашняя приманка осталась. Клубника. Сейчас забодяжу еще. Ой, что-то порвать не могу. Неудобно. Неудобно, когда камера в руке и что-то делать. Надо будет на голову камеру перецепить, тогда легче станет. Сейчас немножко перезарядим, попьем кофейку и сделаем нормальную деловую съемку в рабочем порядке. Я думаю, на кофе сначала попить. Сейчас забросим Потому что орудие труда, пока- чтобы они работали, и пьем кофеек. Это делается быстро, недолго. потом улов заснимем, на траву выбросим, посчитаем, что почем там. Вот, потому что я даже не знаю, сколько у меня их там. Штук 20 там, наверное, думаю, точно есть. Но это только у меня. И у Игоря штук, наверное, тоже 20. 20 Вот. это погорячились, Много, да? многовато. Но сегодняшний день покажет Ну, конкретный сейчас результат. с утра доберем, в общем. Да. Опа, чайка нырнула, малька схватила и полетела. Так, ну ладно. Пошел я кофе пить. У меня просто оно уже налито. Вот. Еще раз отдельная благодарность Николаевичу. Николаевич с меня смотрит. Привет. За укрывной тент и за фидерное кресло. Сейчас Игорь фидеры переоснастит, закинет. Подойдет, кофе нальем. И еще, скорее всего, включимся. Я рыбачу в основном на пенопласт. Червь-опарыш у меня без дела лежит. Вот, так как на червя, на пенопласт, вернее, на червя клюет хреново, на опарыша тоже, но вообще практически нет поклевок. Поэтому ловлю только на пенопласт сейчас. Простой белый пенопласт. Карася. Вот, ну, клюет хорошо, постоянно, стабильно. Там мужик вчера правее сидел, он на меня так уже косился, смотрел. Я постоянно что-то тащу, короче. Вот хреново, что мужик на лодке сейчас в ту точку сел, которую я как раз закормил. Хотелось бы еще сплавиться на байдарке, но, к сожалению, сплавиться не с кем. У всех какие-то дела, вечно что-то заняты. Вот. Май выдался в этом году очень жарким. Дождя нет. Все везде сохнет, горит. Вот как-то так вот. Ну, в общем, сейчас вот как раз Игорь забрасывает. Оп. Фидеры ставят все время вдоль берега. Вот так вот. Я не знаю, видно, не видно, но должно быть видно. А я ставлю по прямой вверх, чтобы место сэкономить.
птички поют, травка зеленеет, коровы ходят. Кайф, короче. Сейчас солнце выйдет, сегодня опять плюс 30. Жара, в общем. Вот как-то так. Ладно, попозже включаюсь.